История про то, как меня напугала сестра. Я проснулся, вышел в коридор и в темноте вижу, у двери сидит кот. Я замер, думаю, откуда он вообще взялся? У нас же нет кота. Начал медленно подходить, чтобы не спугнуть. Уже сам не понимаю, я еще сплю или что происходит. Подхожу ближе, он не двигается. Включаю свет, и тут до меня доходит. Это не кот, это подушка. Оказалось, сестра решила надо мной прикольнуться и купила вот такую подушку в виде кота. Да, выглядит максимально реалистично, и еще и очень приятная на ощупь. Теперь уже сам с ней иногда лежу. И самое приятное, нашла она ее по очень выгодной цене. Забирай артикул, пока товар не разобрали. Увидимся завтра.